Картошки. Сьогодні що у нас 29 мая травня 24 року. От, картошечка. время війни, це ж бачите, ну це бачиш, жук вже з'явився, ну то спадалішня картошка. Ми травили, чи то, садили, купляли престиж. І вона це, бачите, вона зелененька, без жуків, без нічого стоїть. Ну, як ви бачите, пішов бур'ян. Бур'янець пішов, ну так як солярочка дорога. Ми ж тут Зібралися во время війни вирощувати картошечку. Ну от зробили такий апарат. Дивіться. Апарат. От. І це зараз ми будемо пробивати. Цей бур'ян треба не прозивати, коли він ще маленький. Щоб оцей його дивитися так. Туди посунув, назад посунув. Ось така прополочка. Так що дивіться, ви не думаєте, що картошка росте на деревах, вона тут росте в землі. І треба... Работать ручками, ручками. В Германии там роботы все делают. На Украине о аппарат. Немножко поработал над этой хорошей установкой. Ну, достаточно так нормально поработал уже под конец. Чувствуется, что ты знаешь германская роботизированная техника, она будет проще легких путей не ищем так, и будем продолжать потихоньку дальше Ах, работать Ах, тем более все хоть раз в жизни занималась подобным занятием Знаешь, туда туда обратно Ах, а боже как приятно Смотри. И все тут легко и просто. Главное, что не сильно напряждаться, потому что завтра будет в принципе Да? В общем, уже работать не захочется. наработаться же работаться, труд. Это в чем разница между работой и трудом. Работа, когда ты идешь там за деньги отработал, сколько что с тобой там требует. Разная работа бывает. Все это добровольно, ты. Вот работы с удовольствием. Туда, сюда, обратно. А, Боже, как неприятно! Я что же скажу, что в основном вся взрослая часть населения занималась подобным занятием. Вот, так, вернулся. Удовольствие. на все мышцы. Хорошо это. Вот ну, в общем так. Он скажу часа за два. Все так. 15. Вот, сейчас, хорошо. И и сюда. Она ну, наклоняет. Стало нужным положение ну, ну есть еще другой вариант. Называется сапун 2. Берешь сапку в две руки и маляешь. Ну, там уже не так уже приятно. Там такого вперед. А сзади уже нема. А тут туда и сюда. Сапка и в и так эффективно вот. Вот, эти, вот этим чудом с приспособлением вот. тут даже есть такие элементы это кажется из такого задоволения это да сюда И хорошо так Врезая сапкой, вот этот упал. Ну, конечно...